Отопительная печь Варяг 150 от компании Костер на 150 кубов, как понятно из названия. Коротенько расскажу вам о ее отличительных особенностях. Выход дымохода сверху, сзади. Стоит обратить внимание на большое количество конвекционных лотков, выполняющих функцию кожуха конвектора. Сделан только по бокам. Значит, дверь, к сожалению, не газоплотная, есть защита от прогорания. Что-то интересное начинается уже здесь. Значит, мы видим скос под угли, очень хороший длинный колосник, обеспечивает полноценное горение. На задней стенке мы видим достаточно хорошо продуманную систему дожиг печных газов, которая греется прямым пламенем. Имеет ряд отверстий в верхней части для поступления нагретого воздуха. Еще мне понравился здесь отсекатель и вообще газоход, то есть так как идет пламя, оно не просто охватывает его, оно заходит в него, это должно значительно увеличивать эффективность печи, по законам физики, по моему скромному мнению. Вот. В целом оценка для недорогой отопительной печи на 150 кубов твердая 4 с плюсом. Ну а это и другие видео, также много другой полезной информации вы можете увидеть только у нас в группе ВКонтакте, ссылочка на которую под этим видео. Всего вам доброго!